Сейчас мы ждем важного человека. Переводчик. Аплодисменты, друзья. Здравствуйте. Мы рады вас видеть. Огромное спасибо, что нашли для нас время, что приехали сегодня к нам. У нас есть к вам вопросы. И первый вопрос. Недавно Нобелевский комитет объявил лауреата премии по литературе Кадзуо Исигуро. А если бы вы сами присуждали подобную премию, кого бы вы выбрали? Pues creo que es un buen premio Nobel de literatura, Kazuo Ishiguro. Es un magnífico novelista, es un escritor pues, de origen japonés, pero totalmente integrado a la literatura británica y autor de magníficas novelas, entre ellas una que me parece a mí una obra maestra, The Remains of the Day. Мне кажется, что это прекрасный выбор, и я совершенно с ним согласен. Это японский писатель, очень известный и полностью включенный в мировое европейское сообщество. И мне кажется, что из его вещей мне больше всего нравится его шедевр. Что остается от дня, остатки дня, воспоминания дня. В произведениях вы часто обращаетесь к теме протеста личности против диктатуры. Как по-вашему, этот протест, противостояние будет продолжаться вечно, а может быть именно непрерывное противостояние движет мир вперед? Pues si me hubiera hecho esa pregunta hace 30 años, probablemente mi respuesta hubiera sido más pesimista. Если бы мне задали этот вопрос 30 лет тому назад, возможно, ответ бы мой был куда более пессимистичным. Pero con las extraordinarias cosas que hemos visto ocurrir en el campo político en los últimos 30 años, ahora mi respuesta es mucho más optimista. Но все те невероятные, из ряда вон выходящие сдвиги, которые произошли на политическом поле за последние годы, делают меня куда большим оптимистом. Los grandes enemigos de la democracia que parecían estar avanzando, los hemos visto retroceder, desplomarse, desaparecer. И все те враги демократии, которые волновали нас, на наших глазах они потеряли свою силу, их власть обрушилась, они отступили. El caso de América Latina es muy interesante. Cuando yo era joven era un continente lleno de dictaduras militares. Hoy en día dictaduras en América Latina solo hay dos, Cuba y Venezuela. Y el resto son democracias, algunas muy imperfectas y corruptas, pero una democracia imperfecta es preferible a una buena dictadura. Если говорить о моем собственном континенте, об Америке, Латинской Америке, еще в эпоху моей молодости этот континент весь был покрыт диктаторскими режимами. А сейчас, если мы взглянем на карту Латинской Америки, мы увидим лишь две диктатуры – Кубу и Венесуэлу. И я всегда скажу, что любая самая замечательная диктатура хуже самой плохой демократии. У нас есть также вопросы из зала, и сейчас я передам слово. Спасибо. Уважаемый сеньор Ресса, маленький вопрос относительно роли писателей в будущем. Мы сейчас живем в цифровую эпоху и с каждым годом все более и более уходим в онлайн.
Как вы считаете, роль писателя через год, через 2, через 10 лет изменится по сравнению с сегодняшним днем? И второй маленький короткий вопрос. Вы едете в автобусе или в метро, ну я предполагаю, что вы едете в автобусе, и видите, что рядом с вами сидит молодой человек, который читает вашу книжку на планшете, на ридере, на телефоне, которую он явно пиратским образом скачал. Скажете ли вы ему что-нибудь? Sí, sí. Que son dos preguntas. Realmente voy a cortarlos un poco, que ahora vivimos en la época de nuevas tecnologías. Y entonces, la primera pregunta, ¿cuál sería la función del escritor en la sociedad del futuro, en la sociedad de la informática, en la sociedad de nuevas tecnologías? Si se cambia, digamos, la postura, la función del escritor. Y la segunda, si usted va, por ejemplo, en tren o en autobús y ve que hay un joven que está leyendo su libro en un reader o en un teléfono móvil, un libro suyo, que según parece lo habrá bajado sin pagar los derechos, le dirá algo, ¿cuál será su reacción? Contestaré primero la segunda pregunta. Начну со второго. Le miraré la cara fijamente a ver si lo veo interesado, obsesionado, pues me sentiré muy contento. Y si lo veo bostezar, me sentiré muy triste. Что сделаю я? Я внимательно посмотрю ему в лицо. Проверю, интересны ли ему, заинтересованы его глаза, горят ли они, тогда я обрадуюсь. А если вдруг я увижу, что он зевает и скучает, вот это будет драма. Si le pregunto algo, le preguntaría, ¿qué tal es ese libro? ¿Es bueno o malo? Если я захочу что-то у него спросить, я спрошу его, а как книжка, хорошая? Sí, pues yo creo que la función del escritor en la época de la revolución audiovisual es la misma que en el pasado, escribir con el mayor talento de que es capaz y desear que las pantallas no derroten a los libros de papel, porque yo tengo la sospecha de que si los escritores comienzan a escribir para las pantallas en lugar de los libros de papel, la literatura se empobrecería, se volvería mucho más superficial y hasta frívola. Я считаю, что в любом случае, в любом обществе, даже в самом технологичном и самом цифровом, главная функция писателя – оставаться настоящим писателем. И для этого ему очень важно продолжать даже в этом современном обществе писать бумажные книги. Потому что если он будет думать, что он пишет книгу для экрана, вот тогда, возможно, его литературный дар станет более фривольным, более поверхностным. Он должен продолжать писать бумажные книги. И у меня есть еще один вопрос. В прошлом году вы опубликовали эссе о смерти культуры. К этой теме писатели и философы обращаются уже давно. Как вы думаете, на этот раз культура умирает как-то по-новому? El año pasado usted ha publicado un ensayo sobre la muerte de la cultura. Entonces, ¿le parece que ahora mismo la cultura está muriendo de nueva manera? La cultura en términos cuantitativos es hoy día mucho más extensa que en el pasado, llega mucho más gente. Desde el punto de vista de la cualidad, yo creo que ha habido un cierto empobrecimiento, porque la tendencia hoy día es hacer de la cultura un entretenimiento, una diversión. Y eso ha hecho que la cultura se empobrezca, se frivolice muchísimo y que vivamos en una cierta confusión, porque ya nada está claro respecto a las categorías de lo bello, lo feo, lo original, lo imitado. Sobre todo eso vivimos una gran confusión, y contrariamente a quienes piensan que por fin tenemos una cultura democrática, yo creo que lo que tenemos es una cultura confusa y pobre.
con, felizmente, muchas excepciones. Я думаю, что если мы будем судить по количественным показателям, то культуры сейчас гораздо больше, чем когда бы то ни было. Но мне кажется, что с качественной точки зрения происходит падение культуры, потому что она становится более фривольной, более поверхностной. И если мы будем считать, что демократизация культуры, превращение ее прежде всего в развлечение, это путь нормальный, он приведет к тому, что культура будет более имитационной, менее оригинальной и более поверхностной. Культура не развлечение. Есть еще вопросы из зала? Buenas noches, querido maestro. Es un honor para mí, por lo menos, tenerlo aquí presente en Moscú. Es realmente uno de los sueños que yo tenía. Yo soy un gran admirador vuestro. Yo tengo en realidad muchas preguntas, pero fundamentalmente ahora dos. Primero, ¿cuál considera usted su obra maestra? No solamente desde el punto de vista de la perfección que puede tener la obra, sino quizás desde el punto de vista de un apego sentimental que significa para usted. Esa sería una primera pregunta. Y la segunda pregunta es, ¿qué considera usted que debería ser la posición de la inteligencia de la gente de la cultura en Latinoamérica para evitar la difusión de estas nefastas democracias que afectan los países latinoamericanos, como hace poco en Ecuador, ahora en Venezuela, etcétera, etcétera? ¿Cuál debería ser la posición de la gente de la cultura? Muchas gracias. Я хотела бы задать два вопроса. Прежде всего, маэстро, я большой ваш поклонник и слежу за всеми вашими вещами. Вопроса два. Первый вопрос. Какую вашу книгу вы считаете главным шедевром? Причем не только с литературной точки зрения, но еще и с личностной, с сентиментальной. Какая для вас самая главная ваша книга? И второй вопрос. Что делать нам, например, в Латинской Америке, для того, чтобы избежать распространения вот тех самых таких поверхностных и обманчивых демократий, как происходило в Эквадоре или что происходит в Венесуэле? No sé si he escrito obras maestras, me gustaría que fuera así, pero si tengo que quedarme con una sola obra de todas las que he escrito, probablemente me quedaría con Conversación en la Catedral. Es una obra que me costó muchísimo trabajo escribir, me tomó más de 3 años. El primer año prácticamente trabajé en la oscuridad sin tener una idea de lo que sería al final la estructura de la novela. Así que quizá por esa razón, que es una razón muy personal, si tengo que escoger un libro me quedaría con ese. Pero afortunadamente en literatura no tenemos que quedarnos con un libro, tenemos toda esa riqueza extraordinaria que representa la literatura a nuestros pies y pues hay que tratar de aprovecharlo lo más posible. Не знаю, написал ли я шедевр, но если из всех моих книг мне нужно будет выбрать одну, то, конечно, это будет «Разговор в соборе». Это была очень сложная книга, над которой я работал 3 года. Причем в первый год это была такая работа в концептуальной темноте. Я не очень понимал, куда будет развиваться действие, и вот эта книга сложно рождалась. Поэтому, наверное, для меня прежде всего это будет именно собор. И счастье, наверное, наше литературное, что нам не нужно выбирать одну единственную книгу, что мир литературы столь богат, перед нами лежит огромный выбор, и книг много. Creo que la cultura no debe ser nunca dirigida, ni plantearse objetivos únicos. La cultura debe ser una expresión de la diversidad de puntos de vista, de opiniones, de creencias, de costumbres. Mientras más representativa sea de la diversidad humana, mejor. Yo creo que si la cultura es eso,
la cultura tiene un efecto muy benéfico sobre la sociedad, agudiza la sensibilidad y la imaginación de las personas, enriquece el conocimiento del idioma, y conocer bien el idioma permite hablar con mayor precisión, matizando mejor el pensamiento. Y finalmente, la cultura genuina, creativa, desarrolla el espíritu crítico, que es fundamental para que una sociedad sea libre y progrese. Я не считаю, что культура должна быть управляемой. Культура – это есть изначальное спонтанное выражение традиций, обычаев, верований каждого народа. И именно того разнообразия человеческого, которым род человеческий отличается. И мне кажется, что настоящая свободная культура очень серьезно влияет на общество. Влияет именно тем, что культура развивает человеческие чувства. Она обогащает воображение. Культура и чтение дает возможность обогатить язык. И именно виртуозное владение языком дает человеку возможность также виртуозно, богато и разнообразно мыслить. Оно учит человека оттенкам мысли. И главное, что культура развивает в человеке критическое мышление, что есть залог человеческой свободы. Молодой человек вот тут тянул руку, не могу оставить вас без внимания. Да, здравствуйте, я хотел бы продолжить тему смерти культуры поразительным образом. Я сейчас, разумеется, не провожу никаких сравнений, параллелей, не приравниваю уважаемого писателя к людям, о которых сейчас пойдет речь. Схожую тему смерти культуры поднимают и громко об этом кричат самого разного рода фундаменталисты. И православные фундаменталисты, и фундаменталисты из ИГИЛ. И вот в связи с этим возникает вопрос, как получается, что исходя из одной проблемы, скажем так, получаются самые разные решения. И если культуру невозможно контролировать, то каковы, собственно говоря, наши перспективы в этом мире упрощающейся культуры? Yo quisiera desarrollar el tema y el problema de la muerte de la cultura, porque de lo mismo de la muerte, de la banalización de la cultura, aparte de los grandes escritores, también hablan los fundamentalistas y los fanáticos religiosos, sea ortodoxos, sea orientales, de Daesh, etc. Y entonces la pregunta es, si es imposible controlar la cultura, ¿cómo se puede evitar, digamos, su banalización, su empobrecimiento? Y el aprovechamiento de este tema por los fundamentalistas. La cultura debe ser libre. Es muy importante que los artistas, los pensadores, los escritores puedan expresarse con toda libertad. ¿Eso qué significa? ¿Que junto a buenas ideas vendrán malas ideas? Pues sí. Significa que junto a auténticos artistas vendrán grandes embaucadores, falsificadores, sí, desde luego que sí. Pero esa libertad, yo creo que en última instancia hace que prevalezca lo mejor. Fíjese en literatura, los grandes escritores, al final son escritores que han tenido un efecto muy positivo en sus lectores. Se han adelantado muchas veces a los grandes descubrimientos técnicos, científicos, y luego han demostrado que el ser humano es un ser complejo, es un ser difícil, imprevisible, y es mucho mejor conocer la realidad para defenderse en lo que ella puede tener de negativo y destructor. Yo tengo confianza en la cultura. Yo creo que si la cultura es realmente libre, todo lo malo que puede ser promovido por ella será siempre contrarrestado por lo mejor que hay en ella. Y creo que esta diferencia es una diferencia que hacen los lectores, los espectadores, los auditores, todos quienes se benefician y gozan
y sienten que la cultura enriquece sus vidas, en última instancia prefieren lo que es más humano, lo que es más digno, lo que es más decente, frente a lo indecente, lo corrompido y lo malvado, que también forma parte de la experiencia humana. Lo importante, lo fundamental es que la cultura sea libre, que exprese realmente esa complejidad que es la experiencia humana. Conocer no solamente la parte buena de la experiencia humana, sino también la negativa y la cruel y la malvada, creo que es fundamental para defenderse mejor contra todo ese elemento negativo que también forma parte de la realidad humana. Мне кажется, что культура прежде всего должна быть свободной. Это должно быть свободное мышление писателей, философов, творцов. И понятно, что в свободном творческом мире всегда возникнет и хорошие писатели, и плохие, и благостные мысли, и дурные. И в этом свободном мире возникают и фальсификаторы, и банальные авторы, и лжепророки. Но все-таки по большому счету культура обладает той силой, что в результате побеждает и всплывает именно настоящее. Потому что опыт человеческой культуры показывает, как писатели становились пророками, как порой они предсказывали и научные открытия, и какие-то новые социальные движения. И именно если культура будет вот этим сложным механизмом, в котором будет свободно сосуществовать все, именно тогда вот в этой свободе читателей, в свободе зрителей, в свободе людей, воспринимающих культуры, обязательно победит как бы лучшее, главное, человеческое, настоящее, продуктивное. И только в этой сложности это восторжествует. У нас ограничено, к сожалению, время, поэтому вот последний вопрос от молодого человека. Уважаемый зал, попрошу вас передать микрофон. Дон Марио, спасибо за возможность увидеть, слышать. Я хотел бы задать два коротких вопроса. Дело в том, что ваши романы достаточно много экранизировались, в том числе и в Советском Союзе выходил фильм «Ягуар». Вот хотел бы узнать ваше впечатление, вот какой фильм из экранизации ваших произведений наиболее близок, скажем, может не по букве, но по духу произведения. И второе, поскольку вы являлись еще и, кроме писателя, и политическим деятелем, и даже с опытом почти успешного движения, выборов президента Перу, что самое запоминающееся было из этого этой истории? Спасибо. Mario, muchísimas gracias por estar aquí y por compartir las experiencias con nosotros. Dos preguntas. Y la primera, varias novelas suyas fueron llevadas al cine. Incluso en la Unión Soviética ha habido una película Jaguar basada en una obra suya. Entonces, ¿cuál de las versiones cinematográficas le parece la más exitosa, la que más corresponde al espíritu, no tanto a la letra, pero al espíritu de su obra? Es la primera pregunta sobre el cine. Y la segunda, que usted, aparte de la experiencia como escritor, ha tenido una gran carrera política, además casi la carrera presidencial, casi exitosa, y entonces ha sido una experiencia que le aportó algo importante para su carrera creativa. ¿Y qué es lo que le ha dejado esta experiencia del mundo político? Sí, se han hecho varias adaptaciones de mis novelas al cine. Algunas creo que son buenas películas y otras malas, pero la verdad nunca he reconocido realmente una novela mía en su versión cinematográfica. Siempre me ha parecido que, claro, obligatoriamente reducían muchísimo la historia,
Y por otra parte, no es lo mismo una historia contada con palabras que con imágenes, de tal manera que tal vez por eso nunca he reconocido totalmente una novela mía en su versión cinematográfica. Creo que la peor de todas ellas es la primera versión que se hizo de Pantaleón y las visitadoras, que es casi una caricatura ridícula de la novela, y yo lo puedo decir con conocimiento de causa porque yo la dirigí. По поводу кино, да, по моим романам снимали фильмы хорошие и снимали фильмы плохие. Но, конечно, ни разу ни одного моего романа мне в кино узнать не удалось. Потому что, во-первых, сам формат кино, он сжимает текст, и все равно от чего-то приходится отказываться. Затем сама фактура слова, она по-настоящему на кинематографический язык не переводится. Но вот что я вам могу точно сказать, это то, что самая плохая киноверсия моего романа, это была киноверсия Пантелеона и роты добрых услуг, первая, которую я сам снял, поэтому говорю сознанием дела. Это получилась такая дурная карикатура на мой роман. La otra pregunta fue, efectivamente yo participé en política, no tanto por vocación, sino porque hubo unas circunstancias que me empujaron a actuar en política profesional. Quizá la enseñanza más provechosa que tuve de esa experiencia fue descubrir qué mal político soy, qué poca habilidad tengo para la profesión política. Y en segundo lugar, aprendí que la política saca lo peor, no solo lo mejor, sino también lo peor del ser humano por la atracción extraordinaria que ejerce el poder. El poder ejerce una atracción sobre muchos seres humanos y eso nos lleva muchas veces a echar por la borda principios, convicciones, la moral. Creo que por esa razón es tan importante que nosotros tengamos un régimen muy abierto donde el poder sea siempre controlado, contrarrestado por contrapoderes, precisamente porque la vía por la cual se puede expresar la parte más negativa del ser humano es el poder político. Из моей политической карьеры, которая была следствием скорее не призвания, а сложившейся ситуации, я вынес два урока. Первый, что я к политике не гожусь, плохой я политик. А второй урок, это был такой урок довольно грустный, потому что я еще раз понял, что политика – это то, что извлекает из человеческой личности самые худшие ее черты. Потому что искушение власти и магия власти – это самая опасная ситуация, в какую человек может попасть. И становясь политиком, обретая власть, человек очень часто изменяет своим принципам, своим убеждениям, своей морали. И поэтому так важно устройство общества, которое бы контролировало вот эти вот пороки, возникающие в результате политики, которое бы создавало систему противовесов, которая бы имела сменяемость и открытость именно для того, чтобы вся та магия власти, которая возникает в результате политики, не получала слишком большой силы. Как я уже говорила, к сожалению, время для вопросов у нас ограничено и подошло к концу. Мы сейчас приступим к автограф-сессии, но перед этим поаплодируйте, пожалуйста, у нас в гостях